Лесная дорожка из лесосеки сделана нашим трактором. Не бульдозер, конечно, но пойдет, лесовозы ездят, выезжают. Вот так вот выглядит лесная погрузка. Один лесовоз ждет в очереди. Этого сейчас загрузят уже. Вот, полетел волосы назад. Нормально. Вот так вот все это выглядит. Подъехала машина, загрузилась, уехала. Все. Так наш лес вывозится.